Шо, можемо починати, да? е, громадська організація Всеукраїнське ополчення е, сьогодні провела першу акцію з ряду акцій, які ми плануємо, по е, тому щоб зламати стереотипи мишлення е, наших східних е, українців, тобто мирного населення. Е, задача цієї акції Полягає в тому, щоб, мир, щоб мирне населення мало достовірну інформацію, а не ту, яку їм подають з російських телеканалів, яку їм розповідають там на місці. Тобто зараз акція полягає в тому, що ми беремо мирних громадян. Які е, проросійське налаштовані або е, проденерівське налаштовані? Е, привозимо на Майдан, на Хрещатик, показуємо, як е, все є насправді, як тут відбувається, як проходить життя на Майдані. Е, е, таким чином вони приїжджають, задають питання, спілкуються з майданівцями. І, е, в, Виясняючи цілі, в принципі, ті ж самі, що у майданівців, що у мирних громадян. мирні громадяни бажають просто-напросто жити краще. Тому, показавши їм, що тут не бендерівці, які тільки чекають когось, хто говорить російською мовою, щоб його зловити, там, я не знаю, зарізати, закатувати. Що тут нормальні люди, абсолютно нормальні люди, такі самі, як і вони, абсолютно спільна мова. Ніякої дискримінації російської російській мові немає ні в Києві, ні на Хрещатику, ні на Майдані. Що правий сектор абсолютно нормальна організація, а не якісь вовкулаки. Люди поспілкувавшись. Я думаю, що змінюю свою точку зору, тому що не те, що ми їх возимо по заказним місцям, вони самі показують, куди, куди вони хочуть зайти, ми заводимо, даємо можливість абсолютно вільно спілкуватися. І в спілкуванні, от, чого не вистачає для того, щоб наступило, наступив мир в нашій країні. От чого потребують люди Сходу. Мирні громадяни Сходу, що вони вимагають? <клев> Діалогу. Тобто вони говорять про те, що їх не чують. От приїжджаючи сюди, проводячи отакі акції проводячи діалог, ми, в принципі, прагнемо змінити <клев> змінити мислення, змінити те, що їм навіяно. Тобто, такими акціями ми. Боремося проти пропагандистської запущеної пропагандистської машини Путіна, яка розділяє нашу країну на частини для того, щоб потім її розірвати на шматки. Люди зараз вже походили по Хрещатику, поспілкувалися. У нас була акція з російськомовним головою адміністрації Київської. Тобто вони <свісно> подивилися, що тут абсолютно немає ніяких проблем з російською мовою. На хрещатику розмовляєш російською мовою, тобі нормально відповідають, пускають в палатки, заходьте, дивіться, який побут, як ми живемо, чого ми вимагаємо. Тобто абсолютно нормальні люди. Таким чином, <свісно> я думаю, що люди міняють своє ставлення і бачення того, що відбувається в Києві на хрещатику. Таким, і так ми прагнемо, забрати, розділити мирне населення, тобто мирне населення забрати з вулиці, щоб вони не заважали нашим військовим виконувати свою роботу. Тобто вигнати проросійських, не проросійських, а навіть російських інтервентів з нашої країни, які захоплюють нашу країну по частинах. Тобто зараз я думаю, що... Хлопці зі Сходу розкажуть свої те, що вони побачили, як вони, з яким настроєм вони сюди їхали, як вони зараз э, бачать в загальному картину, а потім я вже в завершення, в завершення скажу ще від себе декілька слів. Дякую. Ну, Алло. Давайте почну я. Давай. Ми сюди їхали взагалі на настроєний. Ну, я по-русски буду говорить, можно, конечно, да. Настроены сюда, что мы едем к фашистам, если честно, к бендеровцам. Страшновато было сюда ехать. Но когда мы вышли на перрон и нас встретили люди, вот представители народного ополчения. Все ой, всеукраинского ополчения. И нас повозили по местам, где мы посмотрели разные ну, пообщались с людьми на... На разные темы. Да, на разные темы, короче. И узнали, что Бендеровцы не такие уж и плохие люди, как нам говорят там на сходе. Что говорят, что они, если мы говорим русским языком, тогда нас тоже могут и поймать, там где-нибудь за углом, избить и так далее и тому подобное. Мы пообщались сегодня с правым сектором, когда нам рассказывали дома у нас, что если приедет правый сектор, и вот они уже подъезжают, что нужно прятаться, бежать от них, то на самом деле это совсем не так, потому что это нормальные люди, мы с ними сегодня пообщались, они нам показали много всего, где они находятся, проживают. Ну, что еще добавить? Не знаю, может, давайте, продолжим. Давайте Спасибо. я уже скажу. Во-первых, нас сюда не привезли, нас сюда пригласили в город Киев. Ребята согласились нам помочь, ну, повозили нас по Киеву. мы это не местные, не знаю. Познакомились мы тут с разными, ну, политическими убеждениями, там же правый сектор. Все нормальные ребята – все, в принципе, правый сектор, он тоже делает, как говорится, все за правое дело, все именно против беспредела вот этого законного, что сейчас творится в нашей стране. Все, нормально здесь все, нечего бояться. Я буду вкратце, это самое, да, мнение поменялось после общения с правым сектором, ну и так далее, со всеми там западной Украиной. Много по телевидению говорят не то, что нужно, и ну, доводят до людей. Конечно, печально, что в Мариуполь, Донецк войска ввели, хотя можно было ну, другим путем. Хотя и правый сектор тоже за мир согласия, и чтобы ну, президенты наши, там, министры, чтобы имена ну, относились к людям ну, более нормально, чем ну, в данный момент относятся как пушечному, можно сказать, мясу. Потому что страдают что в Мариуполе, ну, мирные люди, населения, так и дети и так далее. Макеев, Донецк, это, ну, просто страдают мирные люди. Конечно, после общения мнение, ну, о многом поменялось, так что близким, ну, тем, которым можно, да, ну, разговаривать, доводить, будем рассказывать, что все это наоборот, что показывают там или говорят, что вот там проросисты там то всё, или правый сектор вот, творят. Ну это все не так. Они тоже хотят того же, что и мы: мира, согласия и понимания между ну нами. Спасибо. Да, мое слово. Здравствуйте. Ну что я хочу сказать по поводу правого сектора, там, украинского ополчения. Люди хотят единственного, и того, что на сходе сейчас творится в нашей краине. Люди хотят одного, люди хотят спокойно работать, спокойно жить, не хотят войны. Вели войска в Донецк, начинают бомбить Донецк. В Мариуполе был 9 мая беспредел. И это все, конечно, за это должна отвечать наша влада. А страдает народ. Народ не должен страдать за того, что они не могут поделить какую-то часть чего-то. Мы государство единое, я думаю, у нас хватит возможностей ну, содержать нашу страну, вот так вот. И что я хочу сказать, что мы должны все объединиться, правый сектор, там, все украинские мы должны стать, ну, быть одним народом, как мы раньше были, не делить Украину на Запад и Восток, вот так. Ну, это мое мнение, думаю, меня поддержат. Вот. Побывал сегодня в властях у правого сектора, посмотрел, как они здесь ну, находятся, ну, их не условия проживания, пообщался с ними. Люди что? Люди единственного хотят. Люди не хотят сейчас видеть эту власть, которая существует на данный момент. Они хотят ее поменять. Ну, на Востоке, я вам скажу, люди точно того хотят. Просто нас власти стравливают. И мы пока ведемся на это. Ну, вот видите, мы сегодня приехали, посмотрели. У нас изменилось мнение, так что можете сами приехать, посмотреть, если не верите, ну, и сделать выводы. А выводы какие? Должен быть мир, и должны вернуть Крым обратно, в Украину. Вот. Это Украина, Крым. Был и есть Украина, и будет. Вот так вот. Ну, что еще можно сказать? Люди тут спокойно ходят, ну, нет беспорядков, ничего. У нас сейчас на данный момент в Мариуполе вечером выходишь в город, людей никого нет, магазины в центре все закрыты, опечатаны, товаров нет, вывезен весь товар, потому что происходит мародерство. Власть не смотрит за этим, не может контролировать. Так что давайте все вместе, Запад, Запад и Восток, объединимся и сделаем свое дело, чтобы для того, чтобы нашим детям была дальше жизнь хорошая, а не такую, какую мы сейчас видим на данный момент и наши дети. Вот так вот. Скажи еще побольше Ну что ж, в завершение я хочу сказать, я уже в завершение скажу на русском языке, для того, чтобы меня поняли все и везде. В завершение я хочу сказать, что это Первая акция из ряда акций, которые мы планируем, вот такого же плана, как я вижу, акция действительно удалась, то есть получается все как раз так, как и планировалось, люди приехав, увидев своими глазами, то есть сколько бы мы ни рассказывали, это ну, немножко не то. Вот когда люди приезжают и сами видят, то есть, причем не за руку их водишь, они сами говорят, мы хотим вот в эту палатку зайти, идемте, мы хотим туда. Вот давайте в правый сектор зайдем. Правый сектор, я да, так мы понимаю, вообще что не ожидали, людям мы совсем будем общаться с правым сектором. Mm -hmm. Это как бы для нас в Мариуполе правый сектор, мы агрессивно настроены против правого сектора. Я даже сам был очень агрессивно настроен против этого правого сектора. Если бы, допустим, я встретился там в Мариуполе с ним, мы б, наверное, воевали. Но сейчас, когда я увидел спокойной обстановки, там точно такие пацаны находятся, как и я. Они хотят ну, одного и того же, ну, чего люди хотят, спокойствия. Все, чтобы вывели войска, чтобы не было войны. Все. И нормальную хотят власть. Ну, чтобы у нас была Верховная Рада, нормально, тех те, кто сейчас там находится и убивают мирных граждан без разбора. И не хотят идти на диалог. Пусть выйдут на диалог, вот как мы приехали, посмотрели спокойно все, убедились в том, что здесь никакого беспредела, никто людей не убивает за то, что они на русском разговаривают или на украинском. Все как бы нормально, единая страна должна быть. Ребята, ну, одумайтесь. Просто-напросто. Да, а в правом секторе еще состоят и русские люди. Русские по паспорту. Да, да видели, по паспорту. присутствуют, да, да, российском... показывали паспорт ну, российского гражданства. Российские граждане в секторе. А, то есть, вот как вы сами видите, действительно акция довольно-таки правильная. И я считаю, что э, людей вот, приехали, сейчас немного, вот приехало 4 человека как бы их знакомые их близкие естественно им доверяют то есть они приедут расскажут как на самом деле здесь есть они то как им рассказывают это только начало то есть дальше уже другие люди не будут бояться видя то что вот приехали одни люди то есть интересно поехали хорошо мы не поверили но вот мы поедем сами посмотрим приехали посмотрели то есть наша основная задача сейчас мирное население вывести вот из этого заблуждения забрать с улицы а российским интервентам и их проплаченным прихвостням, Я хочу сказать, что вас мы будем, мы найдем в любой точке и любым доступным для нас способом мы закончим вопросы со всеми вами. Да, по-любому, на власть просто найдем Причём... доступные методы, чтобы поменять эту власть. Ну, попытаемся, конечно, мирным путем, и это будет лучше для них и для нас, конечно. Нужно... Пусть они сами сдадут мандаты свои и уходят. Да, а и, и новые. нужно, чтобы политики выходили вот у нас там, на востоке Украины, на площадя, на центральные городов, и объясняли людям, что, как и к чему идет эта новая власть. Потому что там это, ну, это беспорядок в мозгах. Никто да, ни, то есть чьей поддержки еще да. и местного населения да. я думаю что мы и все сможем все. как раз отделить вот я еще раз повторюсь для того чтобы э, было понятно что именно не украинских а именно российских интервентов которые приехали сюда для того чтобы порвать нашу страну и их проплаченных прихвостней которые за деньги уже наши граждане э, занимаются тем что уничтожают наше государство я хочу предупредить, что мы найдем, в, мы будем ликвидировать их в любой точке, любым доступным для нас способом. Все, спасибо. А вопрос, разрешите? Да. Как Вы считаете, считаете ли Вы правильным так, пребывание до сих пор вот, активистов на Майдане Киеве, когда возможно их поддержка нужна была больше, чем сейчас на Востоке? То есть целесообразно ли сейчас находиться там? Ну, целесообразность э, нахождения людей на Майдане я в принципе абсолютно полностью подтверждаю, потому что, э, как бы, цели Майдана пока что не достигнуты. Для того, чтобы пришли новые к власти, хорошо, не вопрос. Но для того, чтобы эти люди, которые пришли к власти, делали то, ради чего стоял этот Майдан. Майдан будет стоять и будет контролировать. Это, во-первых. Во-вторых, очень много из тех, кто были на Майдане, сейчас на Востоке, делают свою работу. То есть, вплоть до того, что про... сейчас происходит даже и ротация. То есть, люди приезжают оттуда, едут туда. Это не то, что здесь... Да, я согласен, что есть сейчас часть Майдана, которая, ну, как бы, немножко их надо отправить по домам. Есть такая часть Майдана, это весь Майдан признает но ну, а остальные, которые стоят вот работают на пресс-конференции к вам приходят, они же вам говорят ту самую риторику, то есть вы понимаете, что они не могут уйти, потому что четыре месяца здесь на Майдане я прожил не ради того, чтобы все осталось на своих местах, просто поменялась фамилия у президента, это скажем так мягко. Ребята погибли совсем не ради этого, то есть шли туда под эти пули, не, не, не за тем, чтобы поменялся один человек на другого, а ради того, чтобы поменялась жизнь в этой стране. Спасибо. А сколько подобных акций Вы еще планируете? Uh -huh. Ну, мы планируем, в принципе, более масштабные уже акции. То есть сейчас у нас 4 человека приехало. В принципе, планировали мы 10 человек. Но в связи с тем, что более активную стадию вышла АТО, ну, 6 ну, человек люди боятся отказались. Да, 6 люди человек в последний просто. момент отказались. Но у нас, у всеукраинского есть ячейки по всей нашей стране. И мы работаем над тем, чтобы... Люди, вот, тем более после этой акции, я думаю, уже больше людей будет, не будет бояться ехать, то есть, естественно, посмотреть своими глазами. Э -э, планируем это делать столько, сколько понадобится, для того, чтобы, вот я вам э, еще раз говорю, что мирное население, ну, как воевать, когда мирное население выставляют щитом, перед собой. Ну, ну, наши же ребята, которые с Майдана, они же не поедут танками по мирному населению. Их просто люди заблуждения, как и нас. Вот. Да, получается, что, ну... Я прекрасно понимаю ребят, которые подъезжают, выходят женщины, там мирные ребята, просто с пустыми руками. Говорят, падают по танки и говорят, что вы сюда не едете. То есть с уверенностью, что наши ребята, наши войска едут их убивать. Хотя они едут именно сделать, наоборот, убрать тех, которые бесчинство создают в их городах, именно в их регионе. То есть когда мы сможем, вот, людям это донести, я думаю, тогда очень быстро закончится вся эта напряженная ситуация на востоке, а там, в принципе, будем говорить и про Крым, потому что Крым все-таки я считаю наш украинский и так буду считать всегда. Можно, вопрос? да. Подскажите, пожалуйста, где можно узнать информацию о вашей организации более подробно вот, для того, чтобы привлечь какие-то. Ну сейчас и так далее, и так далее. Да. Второй вопрос у меня к ребятам, я извиняюсь, ну вы бы у себя в регионе, там, я так понимаю, вы из Мариуполя, да, вы, uh -huh. Вот, вы бы, ну, были за такие вообще акции, которые провелись вот, все украинским вы бы посоветовали это своим друзьям и так далее, и так далее? Конечно, за. Вот эти вот полдня здесь, в Киеве, сегодня, ну, целиком можно и полностью, ну, поставила все точки над у меня в голове. Я теперь вижу, что оно творится в натуре, на самом деле, вот так. Не, ну люди должны как бы сами понимать. Но ну, просто то, что у нас случилось 9 потому, мая. Да, потому просто... что рассказывают много. 9 мая случилась очень большая трагедия именно у нас в городе Мариуполе. Ну, поубивали мирное население просто, сепаратистов там никаких просто, ну не было. Начали стрелять в мирное население. Понимаете, это кто-то спровоцировал специально, а пострадали мирные жители которые шли без оружия, без них, просто тогда они, да, начали становиться толпой, останавливать танки, понимаете. А куда людям деваться, если стреляют в безоружное население? Куда? Что людям делать? Они понимают, если они сейчас не станут, не загородят, ну, они опасаются за свои жизни, и поэтому они стали там. А их назвали теперь сепаратистами, понимаете, что они были вооружены и отстреливались. Это все неправда, такого не было. Вот. Это все благодаря нашей власти Турчинову. Я ценюку спасибо отдельно за такую акцию. По информации, вопрос который был, информацию о нас можно узнать на нашем сайте. Либо у нас сейчас стоит палатка на пересечении Крещатика и Произной, всеукраинское ополчение. Кстати, там ведется и запись в ряды всеукраинского ополчения. Até